56 лет прошло с того памятного дня, когда в Берлине был подписан акт о безоговорочной капитуляции Германии. Целая жизнь. Но живы еще те, кто все это видели, все помнят, и кому по ночам снится война. Это вы, наши дорогие ветераны, наши бабушки и дедушки. Мы благодарим вас за чистое небо над головой, за мир на всей земле, за ваш бессмертный подвиг. Славой бессмертной покроем в битвах свои имена. Только отважным героям радость победы дана. Смелый к победе стремится, смелый дорога вперед. Смелого пуля боится, смелого штык не берет. Смерть твоя, а смерть другого гнет. Только я себя не потеряла. Сердце не состарилось ничуть. Так же сильно ударяет в грудь. Ну а душу я в тиски зажала. И теперь веду последний бой. С годами, с обидами, с судьбой. Не желаю ничему сдаваться. Почему? Наверное, потому, что и ныне сердцу моему 18. Только 18. Желаю вам, дорогие ветераны, долгие-долгие годы жизни. Всегда приятно быть с вами. И то, что вы есть, в данном случае в Торонто, это чрезвычайно важно для нашей молодежи. Вы должны их научить, им все передать, чтобы у них были светлые мысли о том, что случилось 66 лет тому назад. Еще раз вам многое и благое лето, и Христос воскресе, и шалом! Да разве мы прожили друг без друга? Наверное, до срока стала старой, а только в этом нет твоей вины. Какой бы вы красивой были парой, мой милый.
43-й год. 44-й наступил. К победе наш народ идет. Врагу не хватит места для могил. Враг в суматохе отступает. Свою шкуру он хочет спасти. Он в рабство людей угоняет, но от расплаты ему не уйти. За наших угнанных людей, за выжженные хаты придет для бешеных зверей жестокий час расплаты. За нашу родину советскую, чтоб разгромить врага любой ценой, чтоб уничтожить гадину немецкую, в атаку воин молодой. Здоровья вам всем и еще много-много таких добрых встреч в этом замечательном театре. Вот промчались года, пронесутся века, но из памяти горе не стереть никогда. Помнить будем о них. Заклинивших и израненных, но живой Ленинград. Будем помнить о них, павших в страшных боях, с павших израненный, но живой Ленинград. Браво! Холодные стволы и бревна пулеметных гнезд, а на затвор легла роса, и грезится веселый май,
и хочется закрыть глаза, но ты глаза не закрывай, не закрывай, кричат грачи, там сквозь березовый конвой ползет лавина, саранчи на город за твоей спиной. И ахнет роща на кренясь, сорвутся птицы в черный дым, сержант лицом уткнется в грязь, а он таким был молодым, и руки обжигает ствол. Ну сколько можно лить свинец? Взвод на пять не отошел, и вот он, вот уже конец. На тросах все говорят: вставай, вставай, и хочется закрыть глаза, но ты глаза не закрывай, не закрывай, кричат грачи, ты слышишь, потерпи, родной, и над тобой встают врачи. И кто-то говорит: живой. Вальсирует листва берез, а мы лежим перед броском, нас листопад почти занес. В осеннем парке городском вальсирует листва берез, а мы лежим, упав ничком, нас листопад почти занес. В осеннем парке городском. Thank you.
наша рука.